Тип для гачеров. Цвет кожи – это цвет вашего шкафа. Если у вас длинные волосы, то делайте вашему персонажу короткие волосы, а если у вас короткие, то делайте их длинными. Цвет волос – это цвет вашего телефона. Глаза сделайте как у вашего персонажа, а цвет глаз – это цвет вашей футболки. Дальше добавьте по своему вкусу. Если у вас день рождения летом, добавьте юбку, а если зимой, добавьте штаны. Цвет одежды – это цвет вашей любимой мягкой игрушки. Если у вас есть Simple Dimple, оденьте вашему персонажу кроссовки, а если нет, оденьте туфли. Если у вас есть домашний